Вот, что мы сделали. Тут интересная конструкция, подвешенный козел. Дело в том, что рекомендую всегда все, что идет после вводного крана, менять. В бетоне штробить запрещается, но здесь будет шкафчик, и внутри шкафчика мы поведем. Вся электрика проложена. Несложно догадаться, что на этом месте будет встроенный электрощиток. Также щиток у нас будет переноситься на другую стену, и, скорее всего,